Всех приветствую на канале. Сегодня мы будем вязать очень красивый узор крючком. Это араны. Узор красивый, но в то же время он такой достаточно сложный. Поэтому новичкам, возможно, будет сложно разобраться в схеме. Но все-таки связать можно. К тому же он очень красиво смотрится. Это украшение будет для любого свитера. Сейчас покажу изнаночную сторону. То есть, в принципе, это обычные араны, которые вяжутся лицевыми рельефными столбиками. Узор можно вязать и в поворотном, и круговом варианте. Вяжется он одинаково. Меняется только то, что мы в изнаночном ряду вяжем изнаночные лицевые столбики. При вязании по кругу в любом ряду вы будете вязать только лицевые рельефные столбики. Как я уже сказала, узор будет очень красиво смотреться на свитерах, как центральный узор. Можно связать на 3 жгута, как у меня, можно связать больше, но желательно делать нечетное количество жгутов, чтобы у вас и левая, и правая часть узора одинаково заканчивались. Представьте, если бы не было вот этой вот третьего жгута, то узор будет несимметричный. Давайте я вам сейчас немножко покажу схему, объясню, чтобы было нам потом удобнее с вами вязать. Посмотрите, в чем основная такая загвоздка узора, в чем вам, чтобы не запутаться. Обратите внимание, что мы нечетные или изнаночные ряды вяжем столбиком с одним накидом. А когда ряд идет четный или лицевой, то у нас идут полустолбики с накидом. В перекрещиваниях, где у нас идет перекрещивание столбиков, всегда вяжем столбики с одним накидом в любом ряду. За исключением вот этого вот большого перекрещивания, если обратить внимание на схему, это вот это место. И вот это перекрещивание вяжется из столбиков с 3 накидами. Вот здесь к схеме есть пояснение. И еще один момент. У нас очень большое перекрещивание. И чтобы у нас возле перекрещивания не было отверстий, идет добавление столбиков. Вот здесь они у меня таким бледным цветом отмечены. То есть мы просто делаем дополнительный столбик, и потом он пропадает. То есть мы в него не вяжем ничего. Вот эти вот дополнительные столбики нужны для того, чтобы не было отверстий в районе перекрещиваний. Сейчас я вам сюда поставлю цветную схему. Там вот эти дополнительные столбики отмечены красным цветом. Они идут помимо узора. То есть если весь узор занимает 40 столбиков, 3 вот таких вот жгута, то вот в этих вот местах, где идут дополнительные столбики, количество столбиков в ряду увеличивается. Обязательно их нужно провязывать, иначе у вас будут большие отверстия в узоре. А здесь в районе перекрещиваний отверстий нету. Или вот на примере такого образца. Также обратите внимание, что когда у нас ряд идет из столбиков с одним накидом, мы используем 3 воздушных петли подъема. Для полустолбиков с накидом идет только 2 воздушных петли подъема. Вообще раппорт узора 14 рядов, то есть мы связали первый раз 15 рядов, потом всегда повторяем со 2 по 15 ряды. Я думаю, у нас с вами получится выполнить такой сложный, но очень красивый узор. Поэтому, если вы будете пробовать вместе со мной, то не забывайте поставить лайк, подписывайтесь на канал, если вы первый раз сегодня меня услышали. Делитесь этим видео в свои социальные сети и давайте начинать. Для вязания узора необходимо набрать 40 воздушных петель и еще 3 воздушные петли для подъема и связать первый ряд просто столбиком с одним накидом. Должно получиться 40 столбиков. Я не вязала воздушную цепочку, выполнила набор сразу же столбиком с одним накидом. Можете делать так, как вам удобнее. Это первый ряд, он установочный и еще он изнаночный, потому что, как мы уже с вами обсудили, столбики с одним накидом вяжем по изнаночной стороне. Теперь приступим к вязанию второго ряда. Набираем 2 воздушные для подъема. Разворачиваем вязание уже лицевой стороной к себе. И лицевой ряд мы вяжем полустолбиками, не забываем. Начинаем ряд с лицевого рельефного столбика.
я пропустила первый столбик, его я заменила воздушными петельками подъема, подхватываю второй столбик и вяжу лицевой рельефный столбик с одним накидом. Затем второй столбик с одним накидом. Дальше буду вязать 2 полустолбика с накидом. Посмотрите, по изнаночной стороне у меня должно быть пропущено 2 столбика. Их хорошо видно по изнанке. Это как 2 косички. И со следующего столбика вяжем 2 полустолбика. Первый и второй. Здесь уже подхватываю столбики, как обычно. Вновь 2 лицевых рельефных. 2 столбика мы после рельефных пропускаем. И подхватываем следующий. И второй вяжем рельефный. Вяжем 2 лицевых рельефных, 2 полустолбика. Всего должно получиться 4 дорожки из лицевых рельефных. То есть мы сейчас вяжем опять же 2 полустолбика, потом 2 рельефных, еще раз 2 полустолбика и еще раз 2 рельефных. Посмотрите, у меня получилось 4 дорожки из рельефных столбиков. Первая, вторая, третья, четвертая. Дальше мы вяжем 1 полустолбик с накидом. Ввожу крючок в следующий столбик. Вот этот у меня столбик занят рельефным. В следующий пустой ввожу крючок и выполняю полустолбик с накидом. Дальше я буду выполнять перекрещивание жгута из столбиков с 3 накидами. Но сначала, чтобы не было отверстий, возле этого широкого перекрещивания я свяжу просто лишний дополнительный полустолбик с одним накидом. В следующую свободную петлю ввожу крючок и выполняю полустолбик. На схеме я эти полустолбики отмечала красным цветом. Давайте еще раз покажу. И только теперь приступаем к вязанию перекрещивания из столбиков с 3 накидами. Я выполнила 3 накида на крючок. Вот этот вот второй полустолбик у меня в расчете петель не участвует. То есть фактически, когда я довяжу второй ряд, у меня будет на 2 петли больше за счет того, что я с одной стороны от перекрещивания и с другой стороны от перекрещивания провяжу лишний столбик. Посмотрите дальше. Начинаем считать с того столбика, в который мы связали вот этот лишний полустолбик с накидом. Вот первый, второй, третий, четвертый. Отсчитали 4 и подхватываем 5. И вяжем столбик с 3 накидами лицевой рельефный. Вновь 3 накида на крючок и в следующий столбик, подхватив, вяжем еще один лицевой рельефный столбик с 3 накидами. И таким образом нужно будет связать всего 4 лицевых столбика. Теперь выполняю вновь 3 накида на крючок и буду возвращаться как бы назад. Посмотрите, мне сейчас нужно связать еще будет 4 столбика с 3 накидами. И я, вернувшись назад, подхватываю тот столбик с одним накидом, в который у меня связан вот этот вот полустолбик. То есть, вернувшись назад, подхватываю и вяжу столбик с 3 накидами. Вновь 3 накида на крючок. И вяжу еще 3 столбика с 3 накидами, подхватывая подряд столбики предыдущего ряда.
И вяжу последний, 4-й столбик. Видите, он как раз здесь остался последний. Этот столбик, следующий, у меня уже занят столбиком с 3 накидами. Провязала 4 столбика и перекрещивание первое готово. Дальше буду вязать полустолбик, и этот полустолбик опять же будет у меня отвечать за то, чтобы наш узор, во-первых, не стянул полотно, а во-вторых, чтобы не было отверстий в районе перекрещиваний. Поэтому я нахожу последний вот столбик с 3 накидами. Вот он у меня держит столбик предыдущего ряда, и в этот же столбик я вяжу полустолбик с накидом. Только подхватываю уже столбик, как обычно, за петлю. Все, перекрещивание готово. Дальше вновь накид на крючок и в следующую петлю вяжу полустолбик. И дальше начинаю чередовать 2 лицевых рельефных, 2 полустолбика, точно так же, как в начале ряда. Посмотрите, довязала я до конца ряда, при этом чередовала рельефные столбики и полустолбики с накидом, вязала их парами. У меня так же, как и в начале ряда, получилось тоже 4 дорожки из лицевых рельефных столбиков. И сейчас я заканчиваю ряд, вяжу полустолбик с накидом в воздушную цепочку подъема. Второй ряд готов. Приступаем к вязанию 3-го ряда. Он у нас изнаночный, нечетный, поэтому будет состоять из столбиков с 1 накидом. И для этого нам нужно 3 воздушные петли подъема. Разворачиваем вязание. И сейчас мы будем выполнять перекрещивание петель. Накид на крючок. Я пропускаю 2 столбика. Это рельефные столбики. Сейчас они выглядят как изнаночные. С противоположной стороны это лицевые рельефные столбики. Их мы пропускаем. И я ввожу крючок в первый полустолбик. И выполняю столбик с 1 накидом. Вновь накид на крючок. И вяжу еще 1 столбик с 1 накидом в следующий полустолбик. Петельки подхватываю как обычно. Затем буду вязать 2 рельефных столбика. Выполнять их буду как изнаночные. Накид на крючок. Завожу крючок назад и подхватываю первый рельефный столбик. С противоположной стороны это вот первый лицевой рельефный столбик. И выполняю столбик с 1 накидом. Опять накид на крючок и второй лицевой рельефный столбик подхватываю. У нас готово первое перекрещивание. По лицевой стороне должна образовываться дорожка. Затем вновь накид на крючок. Опять же, у меня идет 2 рельефных столбика. С этой стороны они выглядят как изнаночные. С противоположной стороны это лицевые столбики. Я их пропускаю и ввожу крючок в первый полустолбик. Затем накид на крючок и подхватываю вот эти пропущенные рельефные столбики. Сначала первый подхватываем. Накид на крючок и подхватываем второй столбик. Накид на крючок. Я пропускаю полустолбик с 1 накидом и буду вязать 2 рельефных столбика с накидом. Вот она у меня дорожка идет следующая из лицевых рельефных столбиков. Подхватываю первый.
И вновь накид на крючок и подхватываю второй столбик. Накид на крючок, и теперь нужно провязать обычный столбик с накидом в пропущенный полустолбик. То есть подхватываю его, как обычно, за петельку и провязываю столбик с одним накидом. Накид на крючок, пропускаю следующие 2 полустолбика и подхватываю рельефные столбики. И выполняю также рельефный столбик с одним накидом. И во второй столбик еще один вяжем рельефный столбик с одним накидом. Теперь накид на крючок, и в 2 пропущенных полустолбика мы должны связать обычные столбики с накидом. То есть, вернувшись назад, подхватываю полустолбик, сначала первый, подхватываю его просто за петельку, за обе дужки. И затем во второй полустолбик ввожу крючок и выполняю также столбик с одним накидом. Накид на крючок, пропускаю наших пару столбиков предыдущего ряда. Один, кстати, из них вообще не участвует в счете. И сразу же подхватываю рельефный столбик с 3 накидами, самый первый, и выполняю столбик с одним накидом рельефный, первый и второй. Накид на крючок, и вернувшись назад, провяжу столбик с одним накидом. Посмотрите, вот этот рельефный столбик у нас в счете не участвует. Ввожу крючок в тот столбик, который участвует в счете. Один просто будет пропущен. Затем нужно связать 4 рельефных столбика с одним накидом подряд. Первые 2 столбика с 3 накидами мы уже подхватывали. Теперь подхватываю третий. Первый столбик, второй, просто подхватываем их по порядку. Перехожу теперь на следующую 4 столбиков с 3 накидами, подхватываю первый из них и второй. То есть всего я провязала 4 рельефных столбика. С этой стороны они выглядят как изнаночные, с противоположной стороны это лицевые столбики. Затем накид на крючок, пропускаю 2 столбика с 3 накидами, пропускаю полустолбик, который у нас лишний, в счете не участвует, и во второй полустолбик ввожу крючок, подхватив его за обе дужки, как обычный, выполняю столбик с одним накидом. Накид на крючок и 2 столбика с 3 накидами, которые мы пропустили, мы должны под них провязать столбик рельефный с одним накидом. Подхватываю сначала первый столбик, накид на крючок и последний столбик с 3 накидами также подхватываю и провязываю рельефный столбик с одним накидом. Дальше рельефные столбики пропускаю, ввожу крючок в полустолбик с накидом. Подхватываю его просто как обычный столбик и выполняем 2 столбика с одним накидом, первый и второй. Накид. И теперь пропущенные рельефные столбики провязываем. Сначала первый подхватываю, накид на крючок и затем второй рельефный столбик. Накид на крючок, рельефные столбики пропускаем, в первый полустолбик с накидом ввела крючок,
И вяжу столбик с одним накидом. Накид на крючок, и теперь под пропущенные рельефные столбики нужно выполнить столбики. Подхватываю сначала первый рельефный и затем второй. Опять же накид на крючок, пропускаю один полустолбик и подхватываю рельефный. Вяжем первый столбик с накидом и, подхватив второй рельефный, вяжу второй столбик с одним накидом. Накид на крючок, и теперь нужно связать столбик в пропущенный полустолбик с накидом. Подхватываю его просто за петельки, как обычный столбик, за обе дужки. Дальше пропускаем полустолбики и вяжем 2 рельефных. Первый и второй. Затем в пропущенные полустолбики вяжем обычные столбики с одним накидом. Подхватываю полустолбики за обе дужки, как обычные столбики. И во второй полустолбик вяжем столбик с одним накидом. И заканчиваем ряд, вяжем столбик с одним накидом, воздушную цепочку подъема. Переходим к вязанию 4-го ряда. Он лицевой и четный, поэтому будет состоять из полустолбиков. И для подъема нам нужно только 2 петельки. Разворачиваем вязание. У нас сейчас идет здесь 2 столбика с одним накидом. Из предыдущего ряда мы в них вяжем по одному полустолбику. Сначала в первый столбик и затем во второй. Дальше приступаем к перекрещиванию столбиков. Все перекрещивания вяжутся только столбиками с одним накидом, за исключением вот этих широких. То есть выполняю накид на крючок, пропускаю 2 рельефных и в следующий столбик ввожу крючок, подхватив его как обычный столбик, выполняю столбик с одним накидом. Накид на крючок, и теперь провязываю пропущенные рельефные. И второй. Дальше у меня идут 4 подряд рельефных столбика. Так и провязываем подряд 4 лицевых рельефных столбика. Затем вновь перекрещивание. Вяжем еще 2 лицевых рельефных, пропустив столбик с одним накидом. Накид на крючок и, повернув вязание изнаночной стороной к себе, подхватываем вот этот вот пропущенный столбик с одним накидом. И вяжем в него столбик с одним накидом. Дальше у нас вновь будет идти перекрещивание. Накид на крючок. Здесь у нас есть 2 простых столбика с одним накидом. Мы их пропускаем и вяжем 2 рельефных сначала. Затем накид на крючок и, вернувшись назад, подхватываем вот эти вот 2 пропущенных столбика. Сначала в первый столбик вяжем столбик с одним накидом, затем во второй столбик. Дальше пропускаем столбик с одним накидом, накид на крючок и вяжем 2 рельефных.
накид на крючок и, повернув вязание изнаночной стороной вот в этот вот пропущенный столбик с одним накидом, вот он, вяжем столбик с одним накидом. Накид на крючок, пропускаем 2 рельефных и вяжем столбик с одним накидом в столбик с одним накидом предыдущего ряда. Он находится между вот этой вот и вот этой парой рельефных столбиков. Если мы повернем вязание изнаночной стороной к себе, то мы увидим вот этот вот столбик. Вот в него и вводим крючок и вяжем столбик с одним накидом. Накид на крючок и теперь пропущенные рельефные столбики вяжем. Выполняем следующее перекрещивание. Накид на крючок, пропустили 2 рельефных и в первый обычный столбик с одним накидом вводим крючок. Первый и второй. Накид на крючок и вяжем 2 рельефных столбика в пропущенные столбики. Посмотрите, у нас произошло расширение вот этого перекрещивания. И сейчас оно состоит из 2 рельефных столбиков, 2 обычных, 2 рельефных, 2 обычных. Идет чередование. Накид на крючок, рельефные пропускаю. И вот здесь вот в обычный столбик ввожу крючок. Если вы повернете вязание изнаночной стороной к себе, этот столбик будет хорошо видно. Он находится между рельефными. И теперь 2 рельефных столбика, которые мы пропустили, подхватываем и вяжем. Дальше у меня идут подряд 4 рельефных, то есть так и вяжем. 4 рельефных, так же как в начале ряда мы делали. И затем перекрещивание идет. То есть мы пропускаем столбик с одним накидом и сначала вяжем 2 рельефных. Накид на крючок, вязание изнаночной стороной к себе. Вот он, пропущенный столбик с одним накидом. Я в него ввожу крючок за обе дужки и выполнила столбик с одним накидом. И до конца ряда у меня остается еще 2 столбика с одним накидом и воздушная цепочка подъема. Но у нас идет лицевой ряд, он четный, и мы здесь вяжем полустолбики с накидом. Первый, второй и в воздушную цепочку подъема третий. Четвертый ряд готов. Посмотрите, что получилось. У нас вот эти дорожки, которые мы в начале ряда вязали через 2 столбика, они соединились воедино, то есть стало рядышком 8 рельефных столбиков. Здесь, где мы выполняли перекрещивание, оно у нас раздвинулось и получилось чередование: 2 лицевых столбика, 2 обычных, 2 лицевых, 2 обычных. Сейчас у нас будет 5-й ряд, он изнаночный и нечетный, поэтому будет состоять из столбиков с одним накидом, 3 воздушных для подъема. Разворачиваем вязание. И сейчас мы должны связать подряд 3 столбика с одним накидом. Подхватываем петельки, как обычно.
и третий. Теперь у нас вновь будет широкое перекрещивание косы вот на этих вот 8 лицевых столбиков. И чтобы возле этого перекрещивания не было отверстий, мне нужно связать лишний столбик с одним накидом. То есть он будет вязаться в рельефный. Просто я его буду подхватывать как обычный, за верхушечку. То есть в рельефный столбик вяжу еще один столбик с одним накидом, для того, чтобы не было отверстий и стянутости узора. А теперь приступаю к перекрещиванию. 3 накида на крючок. Посмотрите, 4 рельефных столбика пропускаю. 5 подхватываю и выполняю столбик с 3 накидами. И таким образом вяжу еще 3 столбика с 3 накидами. И последний столбик. Посмотрите, что по лицевой стороне получилось. Вот эти 4 столбика пропущенные. В следующие 4 столбика связаны столбики с 3 накидами. 3 накида на крючок. И теперь нам нужно провязать, вернувшись назад, еще 4 столбика с 3 накидами. Подхватывать их будет несколько неудобно. Мы должны завести крючок сейчас вот в это вот отверстие и подхватить самый первый столбик рельефный, в который мы уже связали столбик с одним накидом. То есть у нас в одном столбике получается как бы 2. Это столбик с одним накидом вот этот. И сейчас я еще туда провяжу с 3 накидами столбик. Вот так вытянула его на изнаночную сторону к себе. И выполняю, по сути, изнаночный рельефный столбик с 3 накидами. 3 накида на крючок и следующий подхватываю. Всего свяжем 4 столбика. Вот это широкое перекрещивание готово. Вот так оно выглядит на лицевой стороне. Перекрещивание должно быть в одну сторону, вот с этим. Смотрите, дальше мы свяжем столбик с одним накидом для того, чтобы у нас не было никаких отверстий. Посмотрите, вот этот вот рельефный столбик, последний, который у нас занят, мы в него же должны провязать. То есть опять же у нас в одном столбике есть 2. Один обычный, один рельефный. Дальше вяжем столбик с одним накидом в петельку. Вот видите, вот он, этот столбик тянется. Вот его петля, подхватываю за обе дужки и вяжу. Дальше мы вяжем по рисунку до следующего перекрещивания. То есть вот до этих вот 8 рельефных столбиков. Смотрите, мы обычные столбики вяжем как обычными, а рельефные вяжем рельефными. То есть вот сейчас у меня идет 2 рельефных столбика, я вяжу 2 рельефных. Дальше у меня идет 2 обычных столбика. Подхватываю их за обе дужки. Ряд изнаночный, поэтому вяжу столбики с одним накидом. Затем опять 2 рельефных. Вот, если вы повернете вязание лицевой стороной к себе, их хорошо видно. И таким образом вяжем, еще раз повторю, рельефные столбики рельефными вяжем,
Обычные столбики вяжем как обычные столбики. Вот смотрите, что уже получается по лицевой стороне. Теперь хорошо видно между рельефными дорожками обычные столбики. Идет чередование. 2 рельефных, 2 обычных. Мы уже почти вплотную подошли к нашей восьмерке из рельефных столбиков. Провязано у меня сейчас 2 рельефных столбика. И теперь я свяжу столбик с одним накидом. Вот в этот вот столбик. Вот его хорошо видно. Он обычный. Подхватываю его за обе дужки. И начинаю выполнять перекрещивание. Но сначала свяжу еще один столбик с одним накидом в лицевой рельефный. Только подхвачу его просто за обе дужки. Этот столбик поможет избежать лишних отверстий. И теперь начинаю выполнять перекрещивание из столбиков с 3 накидами. Вот точно так же, как мы сделали в начале ряда. 3 накида, 4 лицевых столбика отсчитали, в 5 ввожу крючок. Выполнила перекрещивание. Обязательно не забыли связать столбик для того, чтобы не было отверстий. Он вяжется в последний рельефный столбик. И заканчиваем ряд. Нам необходимо связать 4 столбика с одним накидом. Первый, второй, третий и 4 столбик в воздушную цепочку подъема. Приступаем к вязанию 6-го ряда. Он четный, он лицевой, будет состоять из полустолбиков, поэтому 2 воздушных и разворачиваем вязание. Начинаем ряд с того, что вяжем 3 полустолбика. Первый полустолбик заменяет воздушные петли. Ввожу крючок во второй столбик. Выполнила 3 полустолбика. Вот этот вот столбик, который идет перед рельефным, у нас дополнительный, для того, чтобы не было отверстий. Я сейчас в него свяжу еще один лишний полустолбик, который в расчете у нас не участвует. И дальше в каждый столбик с 3 накидами просто свяжу рельефный столбик с одним накидом. То есть всего их получится 8. Вяжем их по порядку. Провязала 8 лицевых столбиков подряд. Накид на крючок. Дальше у меня идут 2 обычных столбика, один из них лишний. Начиная с лишнего, в него ввожу крючок, вяжу полустолбик и еще один полустолбик. И в принципе таким образом довязываю весь ряд по рисунку. То есть если я вижу, у меня идет рельефный столбик, то я вяжу рельефный. Второй тоже рельефный. Если я вижу обычный столбик, то вяжу в него полустолбики. Вот дальше 2 обычных столбика, поэтому я выполняю 2 полустолбика, подхватив за обе дужки петли. Дальше опять 2 рельефных. Ну и таким образом до конца, не пропуская ни одного столбика. Я довязала ряд до конца по рисунку. В конце ряда у меня также 5 полустолбиков. Один из них лишний. И затем еще 4. И 4 столбик, полустолбик, связан в воздушные петельки подъема. Дальше у нас идет 7-й ряд. Он нечетный и изнаночный. Будет состоять из столбиков с одним накидом. Поэтому 3 воздушных. Разворачиваем вязание. И он также будет вязаться по рисунку. Если вы видите рельефные столбики, будем вязать рельефные.
Если вы видите полустолбики, то вяжем просто столбики с одним накидом. Вот, к примеру, сейчас нам нужно будет провязать 4 столбика с одним накидом. В первом столбике у меня воздушный, начинаем со второго. Все, дальше идет 8 рельефных, вяжем 8 рельефных столбиков с накидом. Ну и таким образом выполняем весь ряд до конца, соблюдая узор, никаких перекрещиваний не делаем. Я довязала ряд до конца. Посмотрите, закончила ряд 5 столбиками с одним накидом, как и начала. И 5-й столбик с одним накидом провязан в воздушную цепочку. Следующий ряд идет 8-й, он лицевой и четный, поэтому 2 воздушные подъема. Разворачиваем вязание, и он будет вязаться полустолбиком с накидом. Его мы также свяжем по рисунку, и в столбике с одним накидом предыдущего ряда будем вязать полустолбики, а лицевые будем так и вязать лицевыми. То есть по рисунку выполняем. Начинаю со второго столбика. Первый столбик заменяет воздушные петли. Дальше идут рельефные. То есть таким образом также довязываем ряд до конца по рисунку. Либо рельефными столбиками, либо полустолбиками. Я довязала ряд до конца. У нас уже вырисовывается рисунок. Закончила ряд 5 полустолбиками последней воздушной цепочки подъема. Дальше 9-й ряд, он будет нечетный и изнаночный, поэтому 3 воздушных для подъема. Разворачиваем вязание. Этот ряд уже будет вязаться столбиком с одним накидом. Начинаем мы с того, что в полустолбике провязываем столбики с одним накидом. Начинаю со второго полустолбика. И последний 4-й столбик с одним накидом. Дальше выполняем перекрещивание. Вот такое вот сложное. Из столбиков с 3 накидами, как мы вязали в 5-м ряду. Пропускаем 4 рельефных, начиная с 5-го, выполняем. Выполнила перекрещивание. Посмотрите, оно выглядит точно так же. И дальше вяжу до следующего перекрещивания по рисунку. То есть сейчас у меня идут 2 полустолбика, в них вяжу обычные столбики с одним накидом. Провязала ряд по рисунку, дошла до следующего перекрещивания и выполняю его точно так же, как выполняли перекрещивание в 5-м ряду. Выполнила перекрещивание и дальше довязываю ряд до конца столбиками с одним накидом. Должно получиться 5 столбиков. Я довязала ряд до конца. Посмотрите, что получилось по лицевой стороне. Дальше фактически мы начинаем повторять узор с 3 по 8 ряд, но сдвинув его на пол раппорта. То есть вот эти вот перекрещивания мы должны увести на расширение, как вот здесь в центре узора. А вот это место мы должны наоборот подвести к перекрещиванию, как вот здесь по краям нашего узора. То есть всего в высоту мы свяжем 15 рядов. А повторять будем постоянно со 2 по 15 ряды. Первый ряд у нас был просто установочным. Я думаю, дальше вы сами справитесь. А если что-то непонятно или здесь есть новички, то нажимайте на картинку в верхнем правом углу экрана. Там будет продолжение вязания.
А у меня на этом все. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк, делитесь этим видео в своих социальных сетях. До скорых встреч. Всем пока-пока.